только ведь занимаетесь проблемами русского народа. Вы большое внимание уделяете также и вопросам ислама, мусульманам. В свое время, как известно, во внешней политике вам был выделен сегмент Ближнего Востока. Вы ездили к Саддаму Хусейну, вы с ним общались, вы с ним говорили, у вас были приватные встречи. После 2003 года, когда американцы начали войну в Ираке, вы резко переменили свою позицию. Вы добились того, чтобы вас приняли в Госдепе, и вы сдали содержание всех ваших приватных разговоров с Саддамом Хусейном американцам. Ну, чистая ложь, 100%. Ну как вот может так делать? Не ложь, Александр, это не ложь. Я конкретно... никогда в жизни за никто не принимал в Госдепе. Ну посол нас слышит, давайте, новый посол США. Давайте к нему пойдем. Посол? И он вам скажет, никогда не был в Госдепе. Никогда никому не сдавал никаких разговоров. Никто мне не выделял никакой сегмент. Все по личной инициативе. Симпатии избирателей и зарубежных деятелей. Откуда и Каддафи приглашал, Исламом Хусейн и так далее. Поэтому вот видите, вот на чем строится борьба с ЛДПР. Оказывается, я был в Госдепе и сдал свои переговоры я с с вами Саддамом Хусейном. пересекался в Багдаде, в гостинице Да, «Рашиди». о чем вы так, говорите? а при чем Госдеп? Там что, Госдеп, что ли? Госдеп вы побежали после того, как вы увидели, что запахло Ну, жареным. наоборот, я хотел помочь Саддаму Хусейну. Они Чем? же не шли ни на какой контакт. Тем, чтобы он остался. О ваших приватных беседах? Нет. Так а его приватные беседы известны были, я возвращался и все говорил. Мне скрывать-то нечего. Я не был поставщиком оружия. Вы поймите, ведь уже вот появилась новая деталь, вы представляете? Уже Госдеп появился. Да. Завтра Синьхуа появится. Китайцы, японцы, вы будете каждый раз выливать ушат грязи. Слушай, так нельзя. Что вы, будучи человеком талантливым, умным, одаренным, что вы переводите свою энергию во внешние дела. Когда он переводит это в публичность, в такие вот, понимаете, эффектные всякие трюки, мне это обидно. Обидно, потому что это мелкая игра, эта игра не стоит свеч. Вы умный человек, и вы талантливый человек, понимаете? Но ваше появление на экране и ваше появление сейчас в политике зачастую превращается в развлекательство. Для тех людей, которые не понимают, что это развлекательство. А мы ждем от вас другого, потому что вам Бог дал талант. Берегите этот талант политика, берегите его, потому что это для людей, не только для вас, прежде всего для людей. Спасибо. Это не хотите. 93-й год, вы не хотите про это говорить. Про импичмент не хотите говорить. Про все законы очень важные. Этого ничего не показывают в стране. Я совсем про другое. А здесь вынуждены идти, потому что зовут, и хотя бы в культурной передаче граждане увидят. То есть это пиар? Не пиар, а вынужденная возможность прийти к избирателям. Чтобы они хоть видели и слышали, что мы есть. Ну, как бы людьми, кто голосует, понимают, что это люди, которые не сформировали свои, как бы, интересы, да? Это люди, которые, вот он прикольный, мы за него голосуем, да? Заблуждение. Либо они не знают никого другого. Заблуждение. Не верят никому, да. Очередное заблуждение. Голосует вся страна. От студента до ректора. От рабочего до директора завода. От колхозника до ученого-агронома. Все слои общества. Не пытайтесь изобразить, что в России есть какие-то слои идиоты, которые голосуют за кого-то, который им что-то им понравился, они не понимают, что есть другие. Это наша страна. Это наши избиратели. Не кощунствуйте. Если я скажу, кто голосует за коммунистов, вам будет стыдно, вы отсюда уйдете сейчас. Но это наша страна. Я считаю, что могут люди верить в эту сказку, которая никогда не осуществится. И всегда миллионы голосов вы будете получать, обманывая 100 лет уже нашу страну. 100 лет. Коммунисты обманывают нашу страну. Я хочу понять, почему вы, выдающийся человек, Да. замечательный политик, Да. который желает счастья всему русскому и остальным народам, да, не можете это счастье принести своим друзьям, которых у вас нет, своей семье, своему сыну, или сколько там у вас детей, троих. Ну, вы же почему понимаете, они вас ненавидят, почему вы одиноки, я вам почему вы несчастны? Объясняю. Вы понимаете, я такой, какой есть. Да. Я говорю о себе правду, и вы меня в этом упрекаете. Не упрекаю. Ну, я вам говорю, я не хочу дружить с тренажерами. Вот он не хочет заниматься спортом, да? У меня нету друзей, их не может быть, потому что я постоянно занят на работе. И любые друзья начинают завидовать.
Понимаете, 20 лет я оторван от них. 20 лет назад мои друзья испугались. О, кандидат в президенты. Все, они испугались, что завтра начнутся репрессии. Когда узнают, что они испугались. Давайте немножко отойдем от политики, Пожалуйста. тем более прошлого времени. Давайте Давай. переключимся на психологический Давайте. аспект вашей Давайте. фигуры, вашей деятельности. так? Пожалуйста. Вот вы блестящий оратор, вы человек-оркестр, вы один из ведущих политиков. Но объясните, пожалуйста, собравшимся, почему все россияне оказываются свидетельством вашего хамства, наглости, агрессивности и фактически хулиганских действий публично. Нельзя же! За державу обидно, когда окружающие говорят, вот клоун снова политический. Зачем вы себя этим унижаете? Я отвечу вам. У меня нет никакого эпатажа. Я 20 лет назад был тихий, спокойный чиновник, занимался юридической работой. Определенные враждебные силы на моих глазах уничтожили огромное государство. Миллионы уничтожили. И вы призываете меня, давайте тихо в кабинетах скажем, да пошли они, народ, эти бедняки, нам хорошо, у нас машины, мы упакованы, у нас банкет. Давайте тихо разговаривать, какие еще налоги повысим, какие понизим. Вы понимаете, то, что вы говорите, в Финляндии абсолютно подойдет, в Дании, в Норвегии. Вы просто не знаете, в какой стране живете. Вы не знаете, как издеваются над русскими, которых вы оставили во всех бывших советских союзных республик. Зачем? Как уничтожают. Зачем им мордобой? Объясните. Какой мат? Какой мат? Где вы сейчас от меня слышали мат? Не сейчас. А где? Когда? Не снимайте там, где я не прошу. Не лезьте за мной везде. Если я буду в вашем туалете снимать, вы же не путайте. Поставить камеру день и ночь за вами. Мы знаете, сколько наберем компромата на вас? Человек живое существо. Поэтому не надо снимать. Вот здесь мы выступаем, все. Сейчас я пойду в туалет здесь и что-нибудь скажу. А вы засняли. А зачем вы снимали? Ну что, видел, как я этих клоунов разделал под орех? В моем телеграме они вообще плачут, как маленькие девочки. Подписывайся. Если не струсил, конечно. Ссылка в описании и в закрепленном комментарии.